Весь класс получает оценку отлично. Я поставил собак в таком порядке. Хотел бы объяснить, почему. Побеждает собака с номером 54. Сегодня эта собака на первом месте, потому что у нее абсолютно стандартный размер. Она отлично сдала сегодня защиту. Очень хорошая голова. Высокая холка. Хорошая линия верха и низа. Почетный Ничего не Очень хорошие задние, хорошие передние углы. Корректный фронт. Показала очень впечатляющие, мощные, хорошие движения при любом темпе. Получает оценку отличные качка». Поздравляю. На втором месте собака 61. Собака, которая тоже хорошо отстояла защиту. Большая, мощная, с очень хорошей головой. Высокая холка, подчеркнутые задние углы, не хватает прочности скакательного сустава, хорошие, хорошие передние конечности, прямой фронт, показала хорошее движение. Отлично, второе место СиСи. Третье место. Майк шел с 50, Номер 53. Собака немного теряет движение, а очень большая. Мощная подчеркнута, растянутая, подчеркнутые задние, хорошие передние углы, прямой фронт, показал тоже очень хороший ход, получил получил оценку отлично Си, третье место, четвертое место. Хорошего строения, но для меня фронт недостаточно прямой. И что для меня было основной причиной для этого места, он слишком высокий, мощный, наполненный, с очень хорошей головой, высокая полка. Подчеркнутые задние хорошие передние углы. Тоже показал очень хороший ход. Это кабель, который сегодня показал хорошую группу потомков. И как собаке-производителю я желаю ему всего хорошего в России. Оценка отлично, Сиси. Номер 56. Тоже большой, средней мощности. Высокая холка. Хорошая линия верха низа. Круг должен быть чуть-чуть длиннее. Хорошие задние углы. Хорошие передние углы, прямой фронт. Очень хороший ход. Причем вымок должен быть чуть свободнее. Отлично, пятое место. 63, выше среднего роста, средней мощности, хорошие пропорции строения, высокая холка, хорошее положение группы должен быть чуть длиннее, плечо должно быть чуть длиннее, общий вид хорошие движения, оценка отлично. Номер следующий 60. Большой, мощный. Высокая холка. Круг должен быть чуть длиннее. Хорошие задние углы. Фронт не совсем прямой. Общий вид. Хорошее движение. Оценка отлично. Номер 62. Большой, мощный. Коротковатый круг. Хорошие задние углы. Плечо должно быть длиннее. Кобель, который очень хорошо показал себя в ринге. И сегодня оценка отличная. Следующая собака 52. Очень большой, мощный, подчеркнуто растянутый. С высокой холкой, круг должен быть длиннее, плечо коротковато, показал, показал мощный толчок, вымок должен быть свободнее, оценка отличная. Следующий номер 58 очень большой, мощный, коротковатый, подчеркнуто скошенный круг, хорошие задние углы, плечо должно быть более длинным косым, свободные локти. Ход должен быть более впечатляющим, оценка отличная. Номер 57, тоже очень большой, мощный, с высокой холкой. Круг должен быть чуть длиннее, хороший задний. Длинное плечо должно быть более косым, движение движении оценка отличная. И последний корей номер с плоской головкой, с коротким, кругом, коротким. С хорошими задними углами. Почему должны? движения должны быть более впечатляющими. Но сегодня он тоже получает оценку отлично. Большое спасибо.